Доброе утро всем! Мы напекли блинчиков оладушек. Это такой деревенский рецепт толстых блинов. Быстренько на кефире. Но они делаются тонко, как блины. Получается потом полуоладушки. Здесь мы сделали кайзершмак. Это огромный такой оладушек. Его потом разрываешь. У меня такой рецепт есть. Посыпаешь сахаром и еще раз обжариваешь в сковородке. Дети попросили. Ну, вот такой у нас сегодня легенький завтрак. Ну, сырок еще есть, все. Напекли блинчиков. Всем доброго дня. На десерт у нас арбуз. Весь день сегодня были в сауне и в бассейне. Ну, вообще устали. Мы там поели, дома поели, а теперь еще арбузик и отдыхать. Такой у нас сегодня день. На улице погода, не сказать, что солнце печет, нет. Ну, вообще так, прохладно. Градусов 20, да, наверное? Сколько, дочь? Ну, градусов 20, наверное. Ну, мы были под крышей, в бассейне, в сауне весь день. Сейчас поедим арбузик и будем отдыхать. Всем привет! Иду на прогулочку. Мои где-то ушли на дискотеку. Там и детская, и взрослая. А я пойду на море. Свежий воздух. Сейчас 8 часов вечера. Погода такая хорошая. Тепло так. Ветерок такой приятный очень. Пойду поснимаю вам немножечко с другой стороны. Да. Всю неделю снимаю вам только корабли, и все, может, это вам и надоест. Но я знаю моего возраста женщины, с которыми я уже в интернете, со многими дружу, общаюсь. Я знаю, что они ждут мои видео с отпуска. Есть люди в Казахстане, мои такие близкие, знакомые, на Украине уже, в России, в далекой Бурятии. У меня очень-очень много теперь знакомых. Ждут мои видео. Женщины моего возраста, которые никогда никуда не поедут. Вот. И я хочу вот просто все снять, показать другую жизнь. Они могут спокойно посмотреть. Я сама такая же. Люблю посмотреть это все в интернете. Я люблю каналы, которые просто простую жизнь показывают. И думаю, они такие же. Вот, красота такая вот. Это, конечно, раз-два в год мы так выезжаем. Потому что Балтика от нас недалеко. Еще на Северном море поедем. На Зюль поедем. Это у нас такой остров на Северном море. Туда поедем за все лето. Все вам поснимаю. Вот. Посмотрите, какие лодочки стоят. Вот меня всегда поражает, какие чистые. Вот как они над ними трясутся, ухаживают, моют. Вот все. Дедушки такие старые, бабушки, смотрю. И они все это делают, хотя и в возрасте. Большинство это всегда такие уже солидные люди, такие, знаете. Молодежь, они тоже очень много смотрю тут. Но это всегда в основном принадлежит их отцам, матерям. Вот, быстренько покажу. Деревянная маленькая вот эта вот будочка такая. Там стоит большой гриль с вытяжкой, все. И туда молодежь приходит, и мы можем хоть кто разжигает угли, и можно себе погрилить. И сделать себе на ужин. И все, они покупают себе, грилят здесь. Делают себе хоть шашлык, хоть что. Угли насыпают, от кого-то остаются еще. И огромные там решетки. И я сейчас смотрю, молодежь пришла, им же это дорого вот так все в ресторанах кушать. И все, они же молодежь собираются вот так вот дикими компаниями. В интернете встретились, приехали, погрелили, певца попили, пообщались, у кого-то дружба завяжется. Вот. Как-то так. Я сейчас сниму вот вам снова свой. Везде, видите, какой этот. Хотя песок, но здесь шиповник.
Вот такие заросли шиповника. Вот здесь и вот здесь. Это дорожки для велосипедов. Это вот сюда вниз. Люди отдыхают, а туда дальше вниз там для собак. Пойду посмотрю. Песка сейчас наберу себе. Ну ничего. Камни аж сюда, в эту сторону ходят. Я в этой стороне не была. Мы все время там дальше были. А это за камнями здесь. И вот там вот, дальше внизу, есть специально как пляж, да, для собак. Вот они не имеют права ходить со своими собаками. И вот тут по пляжу, туда дальше. Это из-за гигиены. Вот. Все-таки скотинка, есть скотинка, да? Может нагадить и все, а тут дети сидят, играют и все. И для них выделенный пляж. Вон. Вот видите, вот там они ходят. Это все для собачек. Ну, сегодня что-то мало. А в основном это специально такой вот для тех, у кого есть собаки. Они должны за собой убирать, и все это следится. Море какое красивое. Вечеря для детей такая вот. Для взрослых лежать. Огромнейшая такая вот сделана. Музыка играет вдали. Пойду я посмотрю наши там на дискотеке где-то. Где-то в той стороне. Как-то так вот немножечко сняла вам. Еще раз хотела вам показать, какой здесь песочек. Посмотрите, какой чистый. Чистейший такой вот. Очень чистый, мелкий такой песок. Следят за этим. Вот такой вот. Чистенький, без гальки, без ничего, без камушков. И это до самого берега. Только встречаются ракушки. Ракушек с моря, когда выдувает, вот там вот они есть. Ну, они все-таки это кальк, и он такой не очень-то и вредный. Ну, я ходила босиком и ничего, потому что мягко наступаешь, они прогрузают туда в песок все равно. Вот здесь маленький домик. Там полно велосипедов. Каждый может за умеренную плату взять себе велосипед, какой хочет. Трехколесный, двухколесный, какой хочешь. Заплатил и можешь везде ездить. Даже не нужно свою привозить. Вот. Как я сказала, молодежь вот там грилит. А здесь это рядом домик, где велосипеды можно взять. По пляжу ходит вот такой вот автобус вдоль пляжа. По всему этому райончику сюда вот ездит такой вот автобус. Чистенький. Чтобы перевозить людей. И чтобы если куда-то добраться. Вот там вот дискотека во всю музыку. Я сейчас пойду на другую сторону туда. Надо мне обходить. Хотела сказать, вот здесь большой дом, который в середине. Это гостиница. Тут можно жить полностью. Полностью все. Ты можешь, тебя обслуживать. Там утром придут и в комнатах уберут. И все сделают. И это гостиница есть гостиница. Также можно и завтрак, и обед, и ужин. Все. Вот. А вот та сзади вот та клиника, это уже кур. Это больные люди сюда приезжают. После операции, после всего, чтобы реабилитационный какой-то центр, можно сказать. Вот. Потом вот то здание. И там сзади еще есть дома. А ну там живут люди, которые здесь работают. А в этом доме мы вот остановились. Вот. И это все квартиры выкупленные. Это люди покупают себе их. Это собственность. И потом можно там просто останавливаться и приезжать сюда, сделать здесь, отдыхать.
Можно эту свою квартиру своим знакомым дать, чтобы приехали, отдохнули. Ну и вот для этого покупают вот такие квартиры. Я вам снимала, показала уже. Двухкомнатная у нас такая вот. И это очень так удобно, хорошо. Все там есть. И весь дом, там он сколько там этажей, где-то 9-10 этажей он. И он полностью такой вот внизу, там и для мюля сделано. И сидит человек, который за все отвечает. Чистота такая вот по коридору везде. Все. И я поняла, там с одними разговаривала, так и есть люди, которые живут весь год здесь. И приезжают, они недалеко, если живут, приезжают. И, например, вот яхты вот держат, свои лодки держат, все. У них у многих там выкупленные квартирки, чтобы не быть все время в лодке, у них есть, чтобы пойти на квартиру. Вот там вот отдохнуть. Все вот так вот сделано для этого. Вот хотела вам объяснить просто. А то все сделано. И там и бассейны, и ну все возможно есть. Мы вчера ходили в бассейн. Бассейн, конечно, шикарный, сауны. Ну, снимать я не снимала. Как я буду это снимать? Это нет. Вот. Но это вообще, конечно, все шикарно сделано. Огромные такие вот. Все такое вот. Вообще качественно, хорошо так сделано, продумано все. Там же внутри покушать можно, отдохнуть. И специальные комнаты, где пойдешь и можешь лечь и прилечь, отдохнуть. Руирам такой вот, просто отдохнуть. И очень много приезжает из юга Германии сюда, очень много зданий. Ну, Дании, им, например, очень выгодно это сюда приезжать. Им выгодно сюда приезжать, потому что Дании зарплата выше немецкой, и им это дешевле. Ну, это как вот, например, полякам или германцам поехать в Польшу, и в Польшу поехать на Украину дешевле. Ну, вот как-то так вот, да. Ну, так вот она сделана в белом свете. Многие едут вкратце, потому что это дешевле туда, вот, в Румынию, в Польшу, с Германии едут. Вот, что это... Ну, самые такие дорогие, конечно, если летят на Сейшелы, вот эти все, на Маврицию, это дорогие такие все. Каждый смотрит по карману. Я, например, никогда не решу, что лететь в самолет. Для меня это стоит очень больших сил, чтобы я, например, еще раз в своей жизни села в самолет. Единственное, если я когда-то сяду в самолет, то я полечу на свою родину. А так, чтобы в Урлеп куда-нибудь, нет, никогда. Нет. Ну, такой я человек. Мне вот достаточно приехать сюда на море, рядом. Это мне все как-то так... фертраут, как сказать-то по-русски. Ну, доверяю я тут все тому. Это все мне по вкусу. Это для меня. Вот как это вот для меня. Приехать все такое родное кругом. Мне уже это все-таки 27 лет мы здесь. И мне это... Мне нравится. Вот. Как-то так вот. Вот сняла вам немножечко, рассказала, кому интересно, как это у нас тут все это делается.